вместо послесловия. Павел Владыкин, псевдоним Николая Петровича Храпова. Храпову было в то время неизвестна кончина его дней. Не знал он, что его дорогая подруга, вышедшая замуж за узника, и умрет женой узника. Он неустанно трудился на ниве Божьей, и не потому, что был какой-то сверхъестественный человек. Нет. Он так же, как и все, уставал и страшился. На одном закрытом братском совещании он сказал: "Если кто-нибудь говорит, что он не боится страданий, то я скажу, что он лжет. Все боятся. Но если мы ради Господа решимся пойти на риск, то Бог даст силой перенести скорби". Ради Христа Николай Петрович был готов снова и снова всем жертвовать, всем, хотя ему это доставалось нелегко. Самый большой отрывок времени пребывания его на свободе длился неполных 9 лет, с 1971 года по 1980 год. В это время он, будучи на нелегальном положении, трудился в Совете церквей. По милости Божьей, из-под его пера тогда вышла уже знакомая читателю и слушателю теперь книга «Счастье потерянной жизни». Перед последним арестом он сказал: "Я чувствую, что в последнее время останусь один". Так и случилось. 3 марта 1980 года в городе Караганде Николая Петровича арестовали и осудили на 3 года. Одним из главных обвинений была его книга. С Елизаветой Андреевной Храповой, перенесшей много лишений после очередного ареста мужа, случился инсульт, а через 1,5 месяца Господь взял ее к себе. Только через 3 месяца сообщили об этом Николаю Петровичу. Верующие очень просили отпустить его на похороны жены, обещали оплатить надзирателям за охрану, но так ничего не добились. Просили сообщить о дне похорон жены, но и об этом ему не сообщили. Николай Петрович молился о ней как о живой. Когда надзиратель наконец сообщил, то Николай Петрович, положив руку на грудь, сказал: "Господи, возьми сердце в свои руки, иначе оно разорвется". Вспомнил он пророка Иезекииля, жену которого Бог неожиданно взял, а ему запретил даже плакать о ней, но продолжать служение израильскому народу. Для Николая Петровича утрата жены была ощутимая до боли. Ноша, пронесенная десятки лет, стала давить плечи узника непомерным грузом. Когда уже пережитого так много, то в конце пути даже маленькая капля может показаться неимоверно тяжелой. Если духовные силы по милости Господней не покидали Николая Петровича, и он с упованием на Бога переносил все, посылаемое им, то физические таяли с каждым днем. 5-е заключение было последним в жизни Николая Петровича. Срок он отбывал в лагере города Шевченко на Мангышлаке, в полупустыне у Каспийского моря. Это место было избрано властями специально. Летом жара достигает там плюс 55 градусов. В песке можно жарить яйцо. Питьевую воду берут из моря и прогоняют через опреснитель, но заключенным и этой воды давали слишком мало. Не только в воздухе, но и на зубах и в пище песчаная пыль. Неподалеку урановый рудник. Все это не могло не отразиться на здоровье Николая Петровича. В последние дни жизни ему не давали свиданий даже с детьми, сколько бы они ни добивались. Так они и уехали, убитые горем. А через несколько часов после их отъезда скончался и многострадальный узник Христов. Это было 6 ноября 1982 года. Гроб с телом покойного позволили доставить домой и захоронение производить без вскрытия гроба. Указана причина смерти – хроническая сердечно-сосудистая недостаточность. Что кроется за этими холодными словами, знает один Бог. Как христиане мы понимаем, что Господу угодно было своего верного слугу отозвать к себе с тюремных нар, избавив навсегда от страданий. Похороны Николая Петровича состоялись 13 ноября в Ташкенте при большом стечении родных и друзей из разных городов страны. За ходом похоронной процессии наблюдали много сотрудников в штатском и милиции. Проводить в последний путь дорогого брата и соработника на ниве Божьей не смогли члены Совета церквей, потому что почти весь состав находился тогда в вузах. В памяти тысяч детей Божьих Николай Петрович Храпов остался как писатель и поэт. В журнале Вестник истины, 4 номер за 82 год, по случаю кончины дорогого служителя сказано: "Каковы же были взгляды Николая Петровича, к чему он звал народ Божий, молодежь?
Последовав призыву своего Спасителя, он звал не к бездейственному обрядоведению, а к деятельной отдаче самих себя на служение Богу, а если нужно, и на страдания, к победе над грехом во славу Христову. Об этом говорят и его стихи. «Вперед, не робея, на смену идите усталым борцам, не страшитесь креста». Он знал, что прилежащий путь жизни в условиях атеистического абсолютизма – это путь крестных страданий, свободу от которых можно обрести только ценой практического отречения от Иисуса Христа. Он звал не к той чисто эмоциональной любви, которая не хочет терпеть издержек благочестия, но к любви, влекущей к сораспятию со Христом, к состраданию страждущим, к радостной жертвенности. Где подлинная любовь ко Христу, там и крест. Эта истина, исходящая из самой сути Евангелия, была осознана им в многолетнем опыте жизни. Вспомним слова Николая Петровича: «Без креста невозможно обнять Христа, без креста невозможно понять Христа». В заключение приводим один из стихов Николая Петровича Храпова «Свой крест». Изнывая от боли пылающих ран, часто я под крестом воздыхаю. То пугает пророческий путь христиан, то на нем устаю, унываю. И тогда ободряющий голос Христа веет свежестью Тивериады, вновь зовет за собою, и тяжесть креста облегчает словами отрады. Кто за мною идет и свой крест не несет, недостоин меня и спасения. Не узрит тот обитель небесных красот, не постигнет святого учения. Не страшись, если волей благого Отца суждено тебе узкой тропою под ударом бичей, под шипами венца тяжкий крест свой нести за собою. Не рука лиходея, ни случай слепой обрекли для тебя это бремя. По любви бесконечной, по воле святой ему есть свой предел, свое время. Он рассчитан с любовью, с заботой Отца, и по росту тебе, и по силам. Чтоб смог ты его донести до конца, может быть, и до самой могилы. Чтоб блаженным ты был, свято, праведно жил, благодатью святой наслаждался, перед лютой бедой не робел, не тужил, добрым подвигом впредь подвязался. Чтобы образ святой и подобие его среди шумной толпой суетливой в существе отражалось в сознании твоем, должен крест донести терпеливо. Не завидуй чужому, упал не ропщи, и не сетуй на тяжкую долю. Утешение в горячей молитве ищи, прославляй неизменную волю. Через пучину страстей в лучезарную даль служит крест для тебя переходом. Там забудешь навеки тоску и печаль в Царстве Божьем с Божьим народом. Не один ты, согбенных под тяжестью ран крестоносцев великое племя. Вереницы идут за Христом христиан в это злое последнее время. Кто изныл под крестом, кто в борению устал, видят всех его светлые очи. Видят тех, кто от зноя томится, кто пал в непроглядной мучительной ночи. Но мужайся, великое племя Христа, не гасите священное пламя, поднимите под тяжестью мук и креста еще выше победное знамя.